Всем здравствуйте! Хочу предоставить вам обзор на такой инструмент, как дремель. Для тех, кто работает с деревом, очень даже незаменим. По крайней мере, для меня точно. Я уже его распаковывал, уже с ним работал. В наборе был сам инструмент, гибкая насадка, и куча всевозможных насадок, полировальных, сверлильных, пилильных. Ну, начнем пока с самого инструмента. Работает он по принципу бормашины, по факту. И использовать его можно также. Фирма Fungful. У него 5 уровней скоростей. Вот. Сколько я с ним не работал, проблем у меня с ним никогда не было. Что в комплекте? Диски для полировки. Паста Гоя. Также для полировки металла. Еще один бутылек Паста Гои. Набор еще один дисков, более крупный абразив. Дисков в комплекте очень много, штук по 20 как минимум. Это я уже сам одевал насадку для пилы. Пилит, кстати говоря, очень и очень хорошо. Ну, чуть попозже я покажу, как он пилит. Ну и дальше насадки для полировки, для того, чтобы сточить металл. Кисточки. То есть по факту этот инструмент очень подходит граверам. Вот. Еще один запасной диск по дереву. Диски по металлу. Признаюсь честно, металл пилить не пробовал, только дерево. Ну и думаю, с металлом у него тоже проблем не будет. Ну, главное, если не толстый металл. Наборы сверл и крепежей для дисков. И ключик затягивать насадки. Запасные, что немаловажно, запасные щетки в комплекте были. Опять же, насадки из наждачки для полировки. Насадки из войлока. И диски из абразивного камня. Вот этим пользовался для того, чтобы сточить крупные достаточно огрехи на 12 апостолах. Еще один ключик. И опять же насадки. Вот эта насадка используется для наждачки. Вот так вот одевается и полируется. Да, кстати, точил
им ножи. Великолепно точат ножи. Ну, теперь можно продемонстрировать, как он пилит. Как бы я не пилил, естественно, крупные. Для того, чтобы зафиксировать, нужно провернуть, чтобы он встал в паз, защелкнулась кнопка. И можно затягивать ключиком. Вот таким вот образом. Ну, вот, насадка зафиксирована. И можно работать. Сейчас попробую продемонстрировать, как он пилит. Ну вот у меня тут есть кусочек линейки. Единственное, что пилить именно вот с такой насадкой, ну, немножко неудобно, потому что короткая. Вот, собственно, так он пилит. Теперь, что касаемо наждачки, вернее, абразивных камней. Вот так вот. Ну, собственно, он стачивает спокойно, без каких-либо напрягов. Удобнее всего, если что-то нужно будет отпиливать, да и вообще работать с гибкой насадкой. Вот эта часть полностью снимается. Закручивается. А в насадку уже можно непосредственно зажимать, что вам нужно. Таким же образом фиксируете. Да, это может показаться не совсем удобным. И также ключиком зажимаете. Внутри находится трос, как привод. И вот можно работать гораздо удобнее. Вот такой вот инструмент я приобрел себе на AliExpress. Инструментом очень доволен. Надеюсь, мой обзор вам понравился. Ссылка будет в описании. Всем спасибо, до свидания.